Тэлэр загвар шүү дээ. Ингээд Доош ороод тэр нэг хэвтэж байгаа адуу шүү дээ. Тэрний тэргээр доош зам. Асууд тэгээд энэ асууд хааваа нэхлээр энд байна тий. Вот это с ними, вот полностью, а это большими, вот написано «Асуд», вот, а здесь вот где размещение, вот, и вот это размещение. Вот это. И вот два это. места, да? То есть в двух Три. местах. Вот еще немножко вот Двух здесь. местах. А ты скажи, что мы ездили от Улан-Батора 70 километров. Другое Это это. А это другое. Да. Это тоже другое. Тий. Только два места. Вот. Тийм нэр орж исэн. Энийг биднес бодож үзээд манай тийм Мы были в поселениях ассутов и знали, что они иноземного происхождения. И более того, мы, монгольские ученые, с уверенностью утверждаем, что ассуты – это осетины. Это взято не только из первоисточника, сокровенного сказания монголов, но это утверждают очень многие ученые, японские, австралийские. В очень многих научных, специально-исторических, научно-исследовательских источниках встречается слово «ассут», и в которых утверждается, что ассуты – это осетины сегодняшней России. Я защищался по теме культура монгол, и поэтому культуру ассут тоже изучал. Нет спора в этом вопросе. Я со всей уверенностью это утверждаю. Доктор гуманитарных наук, профессор Цевелип Шагдарсурен, заведующий отделом исследования языков в Институте Улан-Батор. Он закончил Монгольский государственный университет. Долгое время работал там преподавателем, потом в Академии наук вместе с профессором Линчин, которого он считает своим учителем и наставником. Профессор Цевелип входил в группу ученых-исследователей по созданию лингвистического атласа народов Монголии. Они изъездили всю страну, все аймаки и селения, составляя карту распространения языков, в том числе исследовали и ассутов. Я была здесь уже 5 лет назад, вот мы с Лизой были, мы нашли ассутов 70 километров от Улан-Батора. Но они не знают, кто они такие. Они говорят, мы не монголы. И у нас такая миссия, приедем и мы расскажем, кто они такие, откуда они, что они. Покажем их родину, привезли диски, музыку, видеофильмы, чтобы они посмотрели, узнали свою историю.
Ассутами, героев нашего фильма, монголы называли аланов или асов. Ассуты-аланы впервые вступили на землю Монголии в XIII веке, в эпоху расцвета тогда еще единой монгольской империи, продолжавшей свои нескончаемые завоевания. Непрерывная череда некогда могущественных племен и родов, волна за волной заселявших безбрежную степь и объединенных железной рукой Чингисхана, стали основой крупнейшего из этносов современной Монголии – халха-монголов. Впервые монголы столкнулись с аланами в 1222 году. Тогда два самых прославленных полководца Чингисхана Субудей и Джабе, возглавлявшие 30-тысячный экспедиционный корпус, во время своего знаменитого разведывательного похода на запад, после целого дня битвы оказались бессильны перед сопротивлением коалиции, организованной и возглавляемой аланами. И только ценой подкупа союзных им кипчаков элитная часть доселе непобедимой, сильнейшей в мире армии монгол сумела вырвать жизненно необходимую ей победу. Ни Чингисхан, ни его сын и преемник Удэгей не забыли об этом. Спустя несколько лет, в 1235 году, состоялся Всемонгольский Курултай, определивший дальнейшую историческую судьбу десятков государств и народов. Обосновав необходимость и задачи Великого похода на Запад, собравшиеся на Курултай аристократы, все монгольские представители, в принятой резолюции специально отметили необходимость мести народам, оказавшим особенно яростное сопротивление. Вторжение в Аланию началось зимой 1238 года. Равнинная часть ее была оккупирована, а в начале 1239 года пала и столица некогда могущественного государства Магас. Но тысячелетняя воинская традиция и беспримерная храбрость алан стали непреодолимой преградой для завоевателей. Ценой многочисленных человеческих жертв, огромных территориальных потерь и измены некоторых князей, Алания оказалась едва ли не единственным государством, сумевшим сохранить суверенитет и независимость в окружении Монгольской империи, самой могущественной военной державы эпохи Средневековья. Перейдя со временем к активной обороне, аланы связали значительные силы монголов на Северном Кавказе, что заставило завоевателей оценить блестящее военное искусство своих непримиримых соперников алан. С 50-х годов XIII века великий хан Мунке стал приглашать аланских аристократов и их дружинников на службу Монгольской империи, что противоречило великой яси Чингисхана, закона об уничтожении сопротивляющегося противника. Несколько тысяч аланских воинов, многие со своими семьями, переселились через Среднюю Азию в Китай по проторенной северной ветке Великого Шелкового пути. Возможно, они не предполагали, что навсегда покидают родину, отправляясь в свой самый длительный военный поход – традиционный аланский балс. Алс хол Кавказ нутагт суудаг Осетийн хүмүүс 13-р зуунд Монгол нутагт ирж В XIII-XIV веках произошла интересная история. С далекого Кавказа, с монгольской армией на восток пришли аланы-осетины.
В 1220 году Судубей-Богатар со своей армией завоевал Кавказ. В 1239 году он привел в Монголию сначала 1000 алан, а в 1250 году пришли еще 10 тысяч алан с семьями, которых пригласили на военную службу. Аланы и осетины стали самыми приближенными хану и в какой-то мере повлияли на ход истории. Монгольская династия Юань в Китае решала военные вопросы с помощью Аланской гвардии. По мнению монгольских ученых, аланы, которых монголы называли асутами, вошли в состав императорской гвардии, включая ее особо элитную часть – гвардейскую стражу, личную охрану императора. Сыграв огромную роль в завоевании Южного Китая, асуты, составлявшие передовые отряды наступавшей армии, получали высокие награды, чины и обширные земли. Со временем они стали частью правящей элиты монгольской империи Юань. Подвиги и послужные списки аланских военачальников содержатся в обстоятельных официальных аналах монгольской династии, в хронике Юаньши. Императоры дорожили асутами, их постоянной поддержкой среди обступающей со всех сторон враждебности покоренного Китая. На службу в охрану ханского дворца брали самых преданных, отважных воинов, которые готовы были отдать жизнь за хана. В 1286 году государство Юань выделяет асутам земли для проживания. Это районы Гаухен-Сугу. Это была отдельная административная единица, получив которую асуты стали равноправными среди монголов. Также хан дарует асутам право наследования земли в собственность. После многолетней кровопролитной борьбы империя Юань пала. Последний монгольский император Тагун-Тимур ушел из Пекина в старую столицу великих ханов Каракарум, сопровождаемый гвардейским отрядом асутов. Об асутах говорят и поздние хроники. Они принимают активное участие в войнах за политическое господство среди монгольских племен в эпоху междоусобиц, последовавших за падением единого государства. Последние упоминания относятся ко второй половине XVI века, после чего все больше монголизирующиеся асуты постепенно становятся частью халхов, крупнейшего этноса современной Монголии. Профессор Аюудай Начир, куратор международных проектов Института по изучению кочевых цивилизаций. Он также является автором антологии народов, населяющих Монголию, где целая глава посвящена асутам. Профессор говорит, что в 1918 году о переписи населения, вот мы собираемся вот туда ехать, вот где мы были, проезжали Чойр и недалеко от Цаган-Дельгер. Там по переписи населения 1918 года зарегистрировали 171 семей во фамилии Асут. Старые люди, пожилые люди, они, если даже вот они идут, в основном они идут по фамилии Партион. А старые люди, они вот знают, что они Асут Партион. А вот он говорит, в 1990 году он вот с учеными тоже ездил вот по этим местам, которые вот говорили. И в каком там году? Вот в 90-м году, 1990 году. И вот это место называется Цинцаскин-Хошо. Это центр вот фамилии Партион. Когда вот раньше асуты переехали,
И, и они вот там основали свое поселение такое. И вот у них там какой-то сон был, и он распался, вот старик нам рассказывал. Он распался, и они вот по ближайшим селениям вот так это разъехались. В основном-то вот Саган, Дильгер, а где Хинтийский, Тархан, а потом вот этот, где мы были, вот эти два места, по этим местам самое такое поселение. Вот. А центр-то был этот Саган, Дильгер, где. А вот в 1918 году по переписи всего монгол было всего 700 тысяч. Ух ты. Да. А в среднем, одна семья где-то 4 человека в среднем можно считать. Вот. И вот было 171 семей. Фамилия Бортигон – это аристократическая фамилия. Это фамилия от рода Чингисхана. Да. Он сам, Чингисхан, у него фамилия Бортигон. Где мы ездили, там, вот где мы планировали ездить, там были люди, которые знали, что у них фамилия Асуд. Но они не знали, что они соседи, они знали, что монгольский Асуд. Вот они, может быть, просто взяли эту фамилию, может, не причастны Бортигон, вот это Чингисхану, это роду, а просто они постоянно были около двора, около хана, и были под непосредственным его подчинении Асуда. Культура, вот, диалект, обряды похожи на культуру халхов. Она отличается. И она похожа на культуру бортигонов. Очень утонченные у них праздники, как устраивать, обряды, как устраивать. У них очень такой тонкий, у них не как у халков, отличаются, говорят. Асуды – это были самые приближенные люди хана. И за это долгое время произошла очень сильная ассимиляция. Они не чисто бортигоны, они были в близких отношениях. И, естественно, были семьи смешанные. Асуды ассимилировались с бортигонами. Сейчас, получается, в Монголии нет человека, который бы себя осознавал как именно асута по этнической принадлежности. Мне всегда говорили, что я не похожа на монголку. И даже в нашей семье я отличаюсь от своих родных. Я работала в русской компании, и мне говорили, что я обманываю, говоря, что я монголка. Мне, конечно, хотелось бы узнать правду о себе. Кто я? Осетин Откуда пришли асуты? Это вот асуты, родина их. Да, осетин үндэстэй хүмүүс энэ. Сургуутай энэ бас хүмүүс. Одоо энэ осетин гэдэг нь одоо манай нутагт ирж бас асууд аваг гэж яригддаг шүү дээ манайханд бол. Одоо асууд аваг асуудын 7 отогч болоо бас нэг тиймэрхүү юм сонсч ирсэн. Гэхдээ тэр нь болохоор юунд араа хойгоор байдаг юм шүү. Төв аймаг тийшээ ч юм уу те. Я слышал, что здесь жили асуты. Но что я могу быть асутом, об этом я не знаю. Я об осетинах ничего не слышал. Асутыли – брат и сестра из поселка Айрак в Аймаке Дарнагов. Мы не можем точно сказать, но достоверно известно, что семья Нацагинов живет здесь очень давно, в местности, которая была частью территории в 15 веке, заселенной асутами, пришедшими сюда с северо-востока после крушения империи Юань. Растворяясь в монгольской среде, асуты постепенно становились кочевниками. Этот хозяйственный уклад и бескрайние степи стали органической частью всех монгольских родов. Даже здесь, в современном поселке, ширина улиц, юрты, поставленные возле жилых домов,
неспешный ритм жизни – все говорит о переплетении эпох. Сейчас я посмотрю, здесь Юрка не будет. Где укоренившееся в сознании кочевое прошлое спокойно и уверенно присутствует среди атрибутов современной цивилизации. Что хотели на портрете сделать. Хорошо заметные европейские черты красивого лица Саран не являются исключением и часто проявляются в роду Нацагиев. Например, на этой фотографии, где их старший брат Эру Энебат заметно выделяется цветом кожи и европеоидными чертами лица. Ну вытащи ее, ты можешь забыть на заезде. Вполне обычная, современная монгольская семья, которая чтит традиции, переданные им их старшими, ритуальные предметы и семейные реликвии. Плетка, уздечка. А вот особенно ценная вещь – родовая тамга, используемая для таврения лошадей. Она хранится очень бережно и передается из поколения в поколение. Все, как принято у кочевников-монголов. Пять лет назад поиски асутов привели нас в Аймак-Саргален, расположившийся в кольце снежных гор в 70 километрах от Улан-Батора. Невозможно передать, с каким трепетом мы ждали этой встречи. Потому что у нее европеоидное лицо. Вы посмотрите, у нее нет скул. У нее такое лицо, она абсолютно европейка, если бы не глаза. Лиза сказала, что... Ну, то, что вы сказали, я все передала. Скажи, что, ну да, что... Ты сказала, я так поняла, что часть ушла на запад, Алан, да, что это было могучее племя, что их предки авангардом, да? Да, я вот, сказала. Все рассказала. Сказала, что это великая нация была. Да, и скажи, что когда мы с султаном ехали, вот у меня, например, трепетало все внутри, вот сердце трепетало, потому что мы ехали и считали, что если мы не найдем их, не увидим, не снимем, то наша миссия будет не закончена. Тем больше этих кибитков, тем богаче считалось. Да. Они состоятельные были. И постоянно вот перевозили, ведь в кибитках ковры, дети играли. Вот вот это так. аланы, да, они в кибитках передвигались. Аланы, Ингунгитин. они в кибитках они передвигались. На лошадях, а сзади дети, семьи, жены, все шли в кибитках. Да. Они вообще не постоянно, постоянно Да, кочевали. да. Ну это все тут кочуют, и они жили так же, А эти как были те. вообще, говорит, никто, говорит, незаметно главное. Да. Такое предание. Вот ее, вот у Пямбы бабушкина бабушка, 13-летняя, она переехала вот в Сергелинцум. И вот такое предание, что вот они князя засунули в колодец, не убили. Просто закрыли в колодце, а сами взяли скот, все покрутили в кибитки и переехали сюда. Вот они были очень таинственный народ, их очень ценили, просто так не отпускали. Но они, люди-кочевники, не хотят на одном месте удержаться, вот они жили в внутренней Монголии. Не отпускали, потому что это очень ценные охранники, очень ценные. Нельзя вас отпускать, тогда хан что мне скажет? Ты. А их очень много скота они имеют.
очень воинственные. Такой герой, и он умер стоя. Да. На пестром коне Талын Батыр умер стоя. Но человек вот стоя умер, какой он смелости. И Бог Царан, Бог Тхан, он ему в награду вот эта местность подарил ему и сказал, что вот бери свой род и поселяйся здесь. Едем дальше, к Асутке Баян Мухбат, которая живет в юрте со своим сыном и пасет собственные табуны сотни коней. Приезд гостей – праздник. Традиционное угощение. Наша хозяйка не знает, как наряднее одеться. Не боится она, вот это, все табуны, вот это ее, кстати, да? Бог может, она ему. Бог может, мана. Хансара айдгу ему. А кроме коней еще что? Отец, дед, любитель лошадей. У него было больше 1000 лошадей. Одоо бол хулгай авчихсан дээр үйдүүд хулгай авах нь үдийг тэрийг товчилж байгаагүй баг. Она сказала, что я, конечно, чувствую, что я друга, не халх. Монголы же халхи, вот. Я не халх. Это не секрет. Я это знаю, все кругом знают. Из-за того, что мы не халхи, нас в одно время притесняли. Сейчас, конечно, культура другая стала. Люди культурнее стали, и на это уже никто не обращает внимания. Она говорит, я хотя и историю не знаю, но я всегда детям наказывала, что мы люди очень работящие, мы люди очень воинственные, нам стесняться нечего. Хотя и она и не знает, откуда родом, кто предки были. Очень довольна, что вот это все подтвердилось, что мои предки были такие знаменитого рода люди. И я это чувствовала, что так и есть. Она говорит, что у нас вот мы очень любим встречать гостей. Получаю от этого. А если гостей нет, то не знаю, куда деваться. У нас также говорит, что я один буду кушать, один никто не сядет, обязательно с кем. Да, она говорит, если там не могут, я туда отнесу еду и вместе кушаем. Да. Людям давать очень любят. Что-нибудь дать обязательно. Скажи, косынку она повязывает, монголы все так повязывают или только она? А что это монгол тачсан гэдэг юудаг юм уу эсвэл Байхтал ингэж л боодог гэсэн тэгэл тэр болтоор л боочих. У меня мама говорит, так завязывала. Бабушка, я так и вот. Тюбетейка нас заинтересовала чисто аланским узором. Еще одна связь с предками. Наступило время вечерней дойки кобылиц. И как бы нам ни хотелось, надо было собираться в дорогу в Улан-Батор. Мы обязательно вернемся, наши монгольские братья. А пока до свидания.
За 5 лет Саргален очень изменился. Построены новый сельсовет и детский сад. Но наша старая знакомая Бембадорж по-прежнему им руководит. Вот это танцы наши, детские ансамбли. А это музыка. Музыка, песни, музыка. А это современные танцы, современные. А это вот Владикавказ. Как родные встретились мы с Ядам Сурен, которая в тот же день, бросив лечение в больнице Улан-Батора, приехала встретиться с нами. Это была встреча родных людей. Скоро будет 90, юбилей села, 90 лет. Я, говорю, сошлю себе это Дели. Буду одену на праздник, всем буду рассказывать, что мне сестра привезла. Сфотографируюсь, говорит, я отправлю. Там ямар ойын. Это дорого не стоит. Она около вас, говорит, очень красиво. Мне идет, ведь спрашивает. Очень-очень. Но радость встречи не заслонила цели нашего путешествия. Вот там, где гора, около горы никаких строений нет, наподобие, ну вот, где поклоняются, как святые места, может, какое-то строение есть? Там есть вот это, Мама гора. Вот это. Гора Сундук, где захоронение, вот это кладбище, и вот это Ечхат, Мама гора, все в ту сторону. Это очень интересная информация, которая требует обязательной проверки. По дороге мы заехали к родному брату Бембадорж, Эплаву, который живет в степи. Аланы с пустыми руками в гости не ходят. Ер нь танаарах одоо юуны асцины гаралтай гэж үжиж байгаа ахгүй юу юм бэ? Тэгээд иймэрхүү өндөр уул хаттай ийм газар дээр 700 жилийн ийм газар амьдарсан хүмүүс нэгс гад нүүлгэн авчираад. Тэгээ Оросын ирэг болчихж байгаа юм уу? Тэгээд энийг сонирхоод үзээрэй. Энэ бас юу? Тэг. Энэ дээрээ кинонуудаа тэгээд тэр юуны үндэсний тухай одоо Несмотря на то, что Эплав живет в юрте, он является владельцем 730 гектаров земли, богатой полезными ископаемыми, в том числе и золотом. Здесь, в степи, свое понимание окрестностей. Они включают десятки километров этих прекрасных необъятных просторов. Просыпающаяся после долгой зимы степь скоро покроется яркими красками лета, а пока эти приглушенные тона особенно тонко передают, словно застывшее здесь прошлое, покой которого не прерывают даже комфортные атрибуты современной жизни.
Мы проезжаем мимо священной горы Сундук. Через арку, обозначающую, по-видимому, начало сакрального пространства, и следуем к святилищу Мамы. В Осетии существуют святилища, зуары, посвященные Мадемайрам, Матери Марии Богородицы, а также священные вершины. Очень важен визуальный осмотр и идентификация для сравнения с монгольским аналогом. Монгольское святилище находится в низине, окруженной довольно высокими холмами. Это явно противоречит осетинской, аланской традиции. Да и само святилище с принятыми здесь обрядами не имеет ничего общего с аланской традицией и оказывается сугубо местной, ламаистской святыней. Осмотр старинного кладбища тоже не позволил выявить существенных соответствий. Это было разочарование, но поиск требует объективности. Такие неудачи не должны закрывать возможные перспективы научных поисков. Да, асуты растворились в монгольской среде, но, несомненно, оставили следы своей религии и культуры, следы, которые еще предстоит найти и распознать исследователям. На одно такое важное свидетельство указал профессор Ачир, обозначив таким образом направление нашего маршрута. На северо-востоке восточно-габийского Аймака
В зоне хорошо фиксируемого исторического расселения асутов находится местность с необычным для здешних мест названием Нарт. Это слово не имеет никакого значения в монгольском языке, но в Осетии героический эпос о нартах знаком каждому с раннего детства. Местные жители, оказавшие нам гостеприимство в поселке Айрак, любезно согласились стать и нашими проводниками. Они рассказали нам о том, что существует малый и большой Нарт, и когда-то здесь были поселения асутов. Сами брат с сестрой Нацагины маленькими играли в этих местах, а родители пасли скот. В Малом Нарте раньше был буддийский храм. Место это почитаемо в Айраге, жители которого собираются здесь каждый год для молитвы. Здесь даже растет несколько деревьев, явление редкое для пустыни Гоби. Километрах в 40 от Малого Нарта начинается Большой Нарт, который отличается значительной частью территории и размерами разбросанных по огромному пространству скальных выходов удивительного вида. Явный результат тысячелетних природных процессов словно указывает на следы деятельности могучих богатырей, складывавших эти величественные скалы из огромных и тщательно подогнанных валунов. Интересно, что угодья Малого Нарта истори использовали семьей наших проводников под пастбища. Это место они называют своей малой родиной. Возможно, это еще один факт, указывающий на асутское происхождение рода Нацагинов. А вот и цель нашего долгого пути. На Большом Нарте, у колодца, единственного на многие километры вокруг, находится скала значительных размеров. Ее поверхность покрыта множеством изображений и надписей, о которых нам рассказывал профессор Ачир. Местные жители с удовольствием показывают их нам. Особо обращают внимание на эти антропоморфные изображения. Схематичные изображения фигуры человека. Голова, руки, ноги. Рядом контуры лица. Восточная часть скалы покрыта плотным слоем разновременных надписей, выполненных на разных языках. Многие до сих пор не прочитаны и могут содержать важную информацию. Особенно интересно вот это, буквы которой напоминают греческие. Только мини закрывай. Это монгольский? Монгольский.
Нет? Мы спрашиваем о ней наших спутников. Нет, они не могут ее прочитать и не знают, на каком языке она написана. Если окажется, что эта надпись действительно выполнена греческими буквами, то можно будет предположить ее аланское происхождение. Письменные источники неопровержимо свидетельствуют, что аланы исповедовали православие. Христианское вероисповедание являлось одной из важнейших отличительных черт ассутов и в Китае. Аланская письменность основывалась на греческом алфавите. На это указывают сохранившиеся памятники аланского письма. Здесь же, на торцовой части скалы, выбиты изображения, напоминающие два христианских креста. Все это не характерно для Гобийской пустыни и непонятно сопровождающим нас монголам. Но для ассутов, как для любого другого народа, их вера и древний язык являлись основой для сохранения собственной идентичности в чуждой культурной среде. Вполне возможно, что исследование этих загадочных надписей в Большом Нарте станет одним из важных следов, оставшихся от обитавших на этой территории ассутов. Покинув родину, ассуты пустились в свой многовековой и так и не закончившийся балс. Сплоченные единой верой, древней культурой и великой воинской традицией, они проявили лучшие качества своего народа. Даже спустя почти 100 лет после появления аланов в Китае, папский легат у великого хана Угонь-Тимура, епископ Джованни Мариньоли, назвал их самым великим и благородным народом на свете. Но ни заслуженный почет, ни воинская слава, добытая в бесконечной череде войн и сражений, не помогли ассутам сохранить себя вдали от родной земли и своего народа. Когда была потеряна связь с Родиной? Когда погасла историческая память? Мы не знаем. Дерево без корней засыхает, даже если оно было с прекрасными плодами. Прошли века, войны, завоевания, эпидемии. Эти или другие причины в разное время уводили целые группы алан из родной страны. Все они растворились на исторических просторах континента. Но мы их помним и хотим знать судьбу всех тех, кто оказался вне своей древней родины. Это наш долг. Вернуть потомкам память их предков, память об Алании.